Ну и на пасашок для арчан слова пожелания всем, кто вас любит в Восточном Оренбурге, пока до Оренбурга мы не дошли с проектом, кто вас смотрит, кто вас поддерживал вот в дни телепередач. Ведь мы обратили внимание на что? Операторы в основном камеру наводили на вас. Это заметили все. Это был предмет нашей особой гордости, что вас показывают. Не только даже оренбуржцам, вот вообще всем, кто меня знает, кто приходит на мои концерты, кто мне пишет. И у меня моя страница в зоне доступа, я открыта миру. Мне пишут отовсюду. И не только россияне, не только с Урала, со всей России, и даже из-за рубежа. Я общаюсь со многими людьми, мне это очень приятно, я не закрываюсь ни от кого. Я искренне всегда. И со всеми. Но то, что меня Орск полюбил, я, конечно, этому очень рада. И я вашу орскую публику очень люблю. Что вчера вот мы с Натальей Викторовной, с Валерьевной отметили. Ваша орская публика очень тонко воспринимает музыку. Она очень чувствует ее. У вашей публики очень хороший вкус. Вот я посмотрела вчера на молодых ребят, пришли столько много людей, пришли все с букетами. И ребят одарили цветами шикарными, розами. Это благодарность вот молодому поколению за то, что вот они несут культуру в массы. И ваша орская публика, она очень благодарная. И сюда приезжать одно удовольствие. Я всегда говорю, я в Орск еду как к себе домой, как к матери родной. Ну что споем? Тройка мчится, тройка скачет, вьется пыль из-под копыт. Колокольчик звонко плачет, то хохочет, то звенит. Еду, еду, еду к ней, еду к Любушке своей. Еду, еду к ней, еду к Любушке своей. Село родное, сразу ожил мой ямщик песней звонкой, удалою залился он в тот же миг. Еду, еду, еду к ней, еду к Любушке своей. Еду, еду к ней, еду к Любушке своей. Динь-динь-динь, и тройка встала, ямщик спрыгнул с облучка. Красная девка выбегает и целует ямщика. Ох, еду, еду, еду к ней, еду к Любушке своей. Еду, еду к ней, еду к Любушке Дорогие телезрители, без микрофона вы слышите живой звук, живой голос, энергетику целого мироздания, имя которому Галина Михайловна Баринова. И это имя называется русская народная песня. В ней все, в ней песня. Вот такая энергия, что споешь ее, и ты прямо как будто в бане напарился. Вот, поэтому, конечно,
бесконечно каждый из вас, и я вместе с вами благодарна моей Галине Михайловне, что она полюбила и наш кусочек Южного Урала, Оренбуржья. Оренбуржье – край, который, вот посмотрите, не нужно даже поливать наши цветы. Их собрал и поставил. Очень можно красиво. Лаком побрызгать. И наши степные цветы будут радовать тебя всю зиму, потому что это степь, это бездонное небо, это и горы, и реки. Вообще уральская природа очень красивая. У нас тоже Челябинская область необыкновенно красивая. Я ведь по всей Челябинской области с концертами проехала. И по Северной области, и по Южной. И по Горно-Заводской. А Горно-Заводская – это что-то невероятное. Такая мощь, такая сила, могущество. Край 3000 озер. Больше, чем в Карелии. Озер в Челябинской области. 3000 на одно озеро на... Получается где-то 1000, да, человек, где-то в 200 посчитать. Счастлива, что поэтому край, в котором мы живем, мы с вами и должны ценить, да. Что мы и делаем. Прославлять. Что мы и делаем. В меру своих сил и возможностей. Нас всех он объединил, нас всех он друг другу показал. И в коллекции уральских самоцветов, я всегда говорила и говорю, в один из самых драгоценных самоцветов. Да вы меня захвалили, не захвалила. Я же увидела, как вас оценила общественность, движение «Общественная инициатива». Золотой голос Южного Урала. Ваше пожелание землякам. Ой, спасибо. Здоровья всем хочу пожелать, чтобы Россия, матушка, процветала, чтобы народ был счастливым, чтобы в каждом доме было благополучие, чтобы детки наши и внучатки радовали нас, чтобы рождались новые семьи, чтобы Россия развивалась. И оставалась такой же огромной, могучей. Сильный, добрый, щедрый, хлебосольный, способный всех обнять, объять, накормить, пригреть, приласкать. И мы, Урал, хребет России. Хребет величайший. А как без хребта? Ни человек, ни животное, никто. А мы огромная часть этой великой страны. Спасибо вам, дорогие телезрители, что посмотрели нашу передачу. И думаю, вы еще долго будете оставаться с нами, с этой передачей и с нашей гостьей Галиной Михайловной Бариновой. Всего доброго, дорогие друзья. До свидания. Всего хорошего.